Сегодня мы с тобой поговорим о чем-то очень-очень важном, о нашей планете, о нашем большом и красивом общем доме. И знаешь, о том, как с помощью самых обычных слов мы можем стать ее настоящими защитниками. Привет-привет, мой юный защитник природы. Давай прямо сейчас вместе научимся писать самое-самое красивое сочинение. О том, как сильно мы любим наш мир и как важно его беречь. Я поделюсь с тобой парой секретов, и ты увидишь, это совсем не сложно, а наоборот очень интересно. Давай представим, что наше сочинение — это красивый домик. Чтобы он получился крепким-крепким и уютным, мы построим его из 3 волшебных блоков. Это будет наш с тобой секретный план. Смотри, вот они, эти блоки. Сначала мы заложим надежный фундамент. Это будет наша самая главная мысль. Потом построим крепкие стены. Это наши доказательства. Ну и в самом конце поставим красивую крышу. Это будет завершение. Готов? Давай начнем строить. Итак, начинаем с первого и самого главного блока — с фундамента. В сочинении у него есть умное название — тезис. Запомни, это самая-самая важная часть, ведь с нее все и начинается. Так что же это такое тезис? А это, по сути, сердце твоего сочинения. Это твоя главная идея. Та самая мысль, которой ты больше всего хочешь поделиться со всеми вокруг. Вот, посмотри, какой замечательный пример для нашего фундамента. Необходимо беречь и охранять родную природу. Коротко, сильно и сразу понятно, о чем пойдет речь. Правда? Отличный старт? А чтобы наше вступление звучало еще лучше, можно использовать вот такие волшебные слова-ключики. Они как будто открывают дверку в твою историю и вежливо приглашают читателя заглянуть внутрь. Отлично, фундамент у нас есть. Теперь пора возводить стены нашего домика. Это вторая основная часть сочинения. Здесь мы будем приводить доказательства. А что же такое эти доказательства? Все очень просто. Это твои ответы на один единственный вопрос «почему?». Почему нужно беречь природу? Каждый твой ответ — это как прочный кирпичик, из которых мы и построим наши стены. И чтобы наши стены получились ровными и крепкими, у нас есть 3 вопроса-помощника. Они-то и подскажут, о чем нужно написать. Давай подумаем вместе над первым вопросом. Вот что природа дарит нам каждый день? Ну, чистый воздух, чтобы дышать, вкусную воду, чтобы пить, еду, красоту лесов и рек — это же ее настоящие сокровища. Хорошо, идем дальше. Второй вопрос заставляет нас копнуть чуть глубже. Почему так важно, чтобы вода и воздух были чистыми? Ну, конечно, ведь это наше здоровье, наша сила. Без этого просто не может быть жизни. Это очень-очень важная причина, согласен? И, наконец, третий вопрос. Он, знаешь, очень мудрый. Мы ведь заботимся о природе не только для себя, правда? Мы сохраняем ее для тех, кто будет жить после нас, чтобы они тоже увидели всю эту красоту. А чтобы все наши ответы-кирпичики красиво сложились в одну стену, нам понадобятся волшебные слова-мостики. Смотри, с их помощью можно плавно переходить от одной мысли к другой, и тогда текст получится очень складным и красивым. А вот и маленький, но очень важный секрет. Запомни это простое правило. Такие слова-помощники нужно всегда-всегда выделять на письме запятой. Это покажет всем, какой ты внимательный и грамотный автор. Смотри, какая красота получается. Наш домик почти готов. Фундамент есть, стены стоят. Остался самый последний штрих — установить крышу. Это и будет наше завершение или вывод. В самой последней части, в заключении, мы подводим итог всему, что сказали. Еще разочек напоминаем нашу главную мысль и говорим о самом важном. Так что же теперь нужно делать? Каждому из нас. Чтобы вывод получился по-настоящему сильным, просто ответь на этот вопрос. Что можешь сделать именно ты? Может, не бросать мусор? Или посадить весной дерево? Или смастерить кормушку для птиц? Помни, каждое, даже самое маленькое доброе дело очень-очень важно. И здесь нам тоже помогут волшебные фразы. Они сделают твой вывод очень убедительным и запоминающимся. А последний призыв «береги и охраняй природу» звучит как настоящий девиз смелого защитника нашего мира. Та-дам! Посмотри, наш домик сочинения готов. У него есть крепкий фундамент идея, надежные стены доказательства и красивая крыша-вывод. Теперь ты видишь всю картину целиком, и все кажется таким простым, правда? А вот это твоя личная шпаргалка, твоя карта. Можешь следовать ей шаг за шагом, и я уверена, у тебя получится просто замечательное сочинение, такое, которым ты будешь очень гордиться. Ну вот, теперь ты знаешь все секреты. Так что смело бери ручку, листок бумаги и начинай творить. И помни,
Твои мысли и твои слова — это огромная сила. Расскажи всем, как ты любишь нашу природу. У тебя обязательно все получится.